Привет, картошка. Видишь, да, кто сидит? Сидит, пердит. Да, мамкин сынок. Маменькин сынок. Надела новые тоннели, которые распаковывала. Карточки не знаю пока, что с ними делать, куда я вообще. Что с ними делают дети? Ну, не дети, ладно, подростки. Лежат вон. Вот это прикольное. На японском тут еще написано почему-то. Синмин. Аен. Чанбин. Феликс. Линоу. Банчан. Хан. Хёнджин. Ой, не могу. Столько счастья на старость лет себе. Мне никогда, кстати, не было карточек. Вот. Мне раньше нравилась группа Экзо, но у меня даже с ними не было карточки. У меня были кружки, помню, с Экзо. Одна кружка разбилась, а вторая, я не помню, что с ней стало. Или у меня второй не было. У меня было Шайни и Экзо, кажется. Вот Экзо у меня разбилась. Шайни я на работу ношу. Там уже почти никого не видно из группы. Из мемберов. У меня еще Шайни был плакат, но я его почему-то просто купила и так и не повесила. О, Господи, что опять? Модератор, ну-ка, исправьте это. Что это такое? Что за херня, блин? Я вижу ухо котье. Привет. Да, сидит тут, пердит. Это башка вонючая. Это я печатала, и что-то зависло на секунду. Что печатала? Эх, когда-нибудь наступит то время, когда вот наш чат будет летать. Будете вспоминать те времена, когда вы просто пишете, и чат стоит. Там помещается весьма себе неплохой мозг. Ну да. В такой вонючей голове. Я не спорю. Малыш умный на самом деле. Просто притворяется. То, что хочется альбом Мамаму, но для меня удовольствие очень дорогое. Не, я, наверное, может быть, если когда-нибудь будут лишние деньги, и то я не знаю, как заказать. Может, там... У меня есть знакомая, она в Корее сейчас живет. Может быть, через нее можно будет как-то договориться, чтобы она купила мне. Я ей деньги перевела бы. Я даже не знаю, сколько стоит вот эта вот вся вот эта фигня, вот это с карточками там. Что там вообще? Книжки, карточки, что еще? Плакаты, наверное, или что?
Я даже вот когда Токио Отель увлекалась в свое подростковое время, и то я ничего не покупала практически. Я только плакаты покупала и все. Остальное мне все, можно так сказать, по наследству передалось там от подруги. И еще книжку нашла там у знакомых тоже. Книжку забрала у них. Там тоже там вся биография группы была и эти картинки, фотки. Карточки Мамаму, если только на Алике можно достать, но я им ни разу не пользовалась. Ну, я вот тоже с Алика заказала вот эти карточки. Ну, прикольно они очень даже качественно смотрятся. Я не знаю, конечно, как выглядят оригинальные, но здесь вон сзади этот даже название он. Выглядит достаточно нормально так я скажу. Я думала, там коробка какая-то будет. Думала, там сейчас достанут большой какой-то этот. Принесли такой пакетик. Все, что для счастья надо. Как этим вашим Аликом адрес забивать? Я слишком старая. Да там просто в этом пишешь, в настройках там есть... Сейчас даже вот в режиме онлайн посмотрим. Сейчас я вот захожу на AliExpress. Скачиваешь, короче, приложение. Сейчас зайду. Блин, VPN что ли включен, да. Так, сейчас. Там вроде заходишь личные данные, вот в этом в приложении. Оно еще так иногда подтупивает немножко. Что-то не загружается сейчас. О, у меня золотой уровень. Ничего себе. Извините, система перегружена, понятно. Меня иногда подбешивает вот приложение вот это. Оно теперь вообще с моего профиля вышло, прикиньте. Я теперь заново захожу. Сейчас. Оно заходит. Интернет такой, или Алик работает, или стрим. Сейчас вот личные данные, профиль. Вот. Короче, вот заходишь в настройки. Ой, не настройки, короче. Есть вкладка. Ну, короче, приложение вот качаешь. Сейчас покажу, короче, вот так вот. Приложение качаешь. Как все видно. Вот, видишь? И вот здесь, короче, внизу шняшки, и тут вот профиль есть. Профиль, потом заходишь личные данные, и потом вот выбираешь адрес доставки. И все, и пишешь адрес доставки, короче, свой. Пишешь, короче, все. Вот по-русски можно писать. Не обязательно все на английском. Просто по-русски пишешь свой адрес полностью, и все. Город там или где там. И все, и они потом отправляют это на почту к тебе туда. На почту рядом с твоим домом, короче. Вот. Ты по желанию можешь либо курьера заказать там, чтобы он тебе привез. Ну, там платно, конечно. И либо самовывозом на почте забираешь просто, и все. Классно еще то, что появилось, можно типа, не бояться, короче, за свой заказ, потому что, например, если тебе он уже не нужен, этот, передумал или там нашел подешевле, ты можешь отменить, и потом она через несколько дней там этот заказ твой отменяется, и деньги тебе возвращаются.
Раньше, наверное, опасно было так делать. У меня один раз как-то было, я заказывала себе, опять же, тоннели, и продавец мне написала то, что этих тоннелей уже нет, но вы можете заказать другие. Типа, я говорю, нет, давайте тогда отмену сделаем. Она такая, хорошо, хорошо, все, отмену сделала, а мне деньги не пришли. Ну, там, понятное дело, они сразу не приходят. Я несколько дней ждала, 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 а они так и не пришли. Я ей потом написала, что вот так и так, деньги не приходят. Она говорит, мы вам все отправили, вот, типа, чек о возврате. Но она там, наверное, на своем языке писала, а Алиэкспресс, он как бы переводит на твой язык, короче. Вот. Она написала, что она мне отправила, а мне так и не пришли, короче, эти деньги. Ну, там было всего лишь 100 рублей, но все равно 100 рублей, блин, на эти 100 рублей можно хлеб купить. Да, это Алиэкспресс. Мне еще должен прийти брелок с хёнджином. Сейчас покажу, какой. Я хочу его либо на ключи повесить, либо на рюкзак, не знаю куда. Но на рюкзак, конечно, опасно, потому что дети могут украсть. А можно, в принципе, еще и на ключи повесить. Вот. Вот такой вот должен прийти брелок. Он что-то отстает. Не хочет приходить. Ну, его отправили, но тут написано, типа, до 18 сентября придет. Все остальное, что вот я заказала, все пришло. Все вместе прям. Они еще классно стали делать, когда вот ты заказываешь, они весь твой заказ, ну, если все одновременно отправили эти продавцы, они весь заказ твой все в кучу собирают и в один пакет, короче, кладут и отправляют вот так. Прикольно стали делать. Раньше только по отдельности отправляли. Стареем уже, вещи с продуктами сравниваем, уже цены с вещами. Ну, а чё? Это же еда. Я вообще не доверяю Алику. Больше никогда не буду там заказывать. Я как-то заказал удочку, машину. Она так и не пришла, и бабки не получилось вернуть. Уже 5 лет прошло. Лучше через ВБ. Ой, Wildberries это вообще тоже... Вот я, наоборот, Wildberries не люблю. Потому что там... Я вот посмотрела недавно, все работы хороши. Может, смотрели или нет. Наверное, у нас, конечно же, такого нет. Ну, не знаю, вот после того, как там рассказали, то, что там продавцы некоторые чуть ли не срут в эти коробки, срут, потому что лень в туалет пойти. Ну, не знаю, после такого я как-то вообще... Я заказывала как-то с Wildberries, но нет. Мне лучше по душе Ламода, либо вот Алик. Никогда не было... Ну, у меня тоже не было проблем, просто вот после вот этой информации вот что-то я как-то перехотела. А с Алиэкспрессом у меня вот один раз вот был вот этот случай, который я рассказала, и все. Ту-ту-ту, конечно. Ну, нормально. Плакат, который вот я заказала. Я, короче, заказала вот такой плакат и еще плакат. Там должен был быть Хёнджин и Феликс, короче. И я увидела, что на Озоне такой же плакат. Там еще несколько их было плакатов. Стоит намного дешевле, короче. Я отменила. И все. И они потом, ну, отменили, и через несколько дней вернули деньги. Все. У меня Озон и ВБ соревнуются в степени говна. Чаще всего они запаздывают с доставкой. С Озона еще, кстати, я не заказывала. Алик, я ждал 2 месяца, один сраный чехол на телефон. С ВБ 1 неделя. Ну вот, я тоже заказала чехол, аж 2 чехла. Вот у меня вот чехол, и еще там лежит, короче. Я заказала их в августе. Не помню, какого именно числа. Сейчас посмотрю точно. Вот, заказ от 9 августа. И вот они 11 сентября они вот пришли. Ну, почти месяц шло, нормально, я думаю. Мне так всегда приходит, где-то через месяц.
Еще, знаешь, еще что, как, кого, что? Всегда смотри отзывы. Всегда вот смотри отзывы. И смотри, сколько купили. Там обычно бывает, типа, купили там 100 человек, там 10. Но лучше, конечно, двигаться от количества, там, от 50, от 100, конечно же. И чтобы там обязательно отзыв был. Хоть какой-нибудь. Ну, я когда заказываю что-то, отзывы всегда есть. Вот. Все зависит еще от... Ну да, вот, наверное. Нет, ну Алиэкспресс это вообще вещь на самом деле. Просто искать надо хорошо, потому что там очень много же этих продавцов. У всех все одинаковое, просто этот зависит от качества и от доставки и все такое. Как они вот там отправляют, как они упаковывают еще. Но я всегда смотрю отзывы и всегда смотрю на то, сколько купили у них этот товар. Вот. Ну, например, такие вещи, как куртка или обувь, я такое не заказываю. Я заказываю обычно, вот, например, чехол там или тоннели, те же вот мои. Всегда тоннели вот заказывала оттуда. Потому что здесь, вот в городе, где я сейчас живу, такого нет. И в Якутске, когда вот я жила, тоже не было таких вот тоннелей, вот таких красивых, переливающихся. Там такого вообще не увидишь. И чехлы вот на Алике, они очень дешевые. Здесь, блин, за 1000 продают, за 500, а на Алиэкспрессе за 100 рублей можно купить. Ну, конечно, еще доставка плюс, и там где-то выходит, наверное, рублей 300. Блин, у меня хлебало начало слезать. Полезла кожу шелушить, теперь болит пол лица. Бедное твое хлебало. А чё она слезает? Загорела, что ли? Кто-то еще, да, стримит в этот метро на Твиче. Там зрителей 9 штук. У кого-то зрителей 9 штук. Да, сезонная, походу, плюс на солнце выхожу раз в неделю. А у вас там какой климат? У нас, например, сухой, и у меня постоянно кожа сушится. Все время кремами обмазываюсь. Что, пойдем играть? Ну так, не сухо, не влажно, но холодно уже, блин. Понятно. А у нас, кстати, дома потеплело, отопление включили. Как видите, я вон сижу в майке. В туфлях с пакетом. Все дороги ведут на Октябрьскую. Там находится Черный. У нас трубу с лета починить не могут, а без этого никакого отопления. И вообще в лучшем случае его включают в декабре. Печально. А у вас как там в декабре? Ну, перед началом, то есть, декабря. Я вспомнила. Блин.
Хрень вонючая. У меня же тут был стелс, да? Когда как чаще всего ноябрь холоднее декабря. Умереть не встать. Сил моих больше У нет. нас сейчас скоро тоже, наверное, резко похолодает. Сейчас пока еще нормально. Сегодня, кстати, было солнечно и тепло. Че, пойдем по низу тогда? Так, тут патроны были. О, Господи. Что-то я так отвыкла. Я вот сколько дней вот прошло. Что тут? Капитан Ржавин зацепила. При попытке штурма Чё такое? кольцевой. Преследовал Как он меня видит? зараженных. Что это был за звук? Открытая рана. Брюшина. Сквозняк все же. Да. Прогноз, капитан, неблагоприятный. Чё? Думаю, вы понимаете, что придется сделать. Он меня сквозь пол увидел, что ли? Что? Чё-то Уступите. что-то капает. Я вам что, псина подзаборная? Я боевой офицер. Пулю хотя бы. Ладно, капитан. Что уже выполнили? Ага. А, я уже не помню, что было тут. Давай, Артём, блин. Блядь. Тарари, тарара. Там же еще наверху, кажется, мужик был. Отлично поработали. Теперь задача обработать второй сектор станции. Выполняйте. Есть. Есть пук-пук. Пуки-каки-какашки. Да чё у меня опять какую-то кровавую все? Ага, там наверху, оказывается, кровь капает. Ну, ни хрена себе сколько. Мне бы вот эту всю кровь, чтобы давление не падало, когда кровь из вены беру. О, Господи. И два. И три. Она очень тихо стреляет. Или меня все равно услышат? Тихо. Тихо, как пук. Воу. Что стоит, пердит. Что стоит? Вот и вообще пусто. Ковыряешься тут, а толку? О, ничего себе. Только она может шлем не пробить, да? Ничего себе, как она стреляет. Опасно. Артём, не задыхайся. Артём задыхается. Воу, щи. Сварил щи. У тебя шлем вроде. У меня?
Артём задыхается. Щека. Щука. Щика. Сквозняк. Без него можно противогаз, то есть. Простыть недолго. Почему? В смысле? Вот так. Ах ты ж, ёкарный. Да блять! Здесь он! Тут, сука, вот это... К бою! У нас гости! Да хрен его знает. Осторожно. Мне показалось, что враг ходит без него, и ты тоже можешь. Не. Ныкается где-то. Блин. Я не хочу опять заново. А они меня потеряют, если долго сидеть тут? Ладно, не надо долго сидеть, а то у нас не бесконечный фильтр. А это плохо, да? Ну что это за говно? Чё так много-то? Вроде нет никого. Они сейчас меня потеряют? Что теперь? Внимательней будь. Он еще так подпрыгнул смешно, так, когда это заметил меня. Так, двинули. Это, оттуда стреляют же. Сгорели. Ну, по сути, нельзя было же так делать, да? Да? Чё, заново тогда? Я просто тупанула так. Ну я тебе... Думаешь, ничего страшного? Ага, потом в конце там будет. Это вот все из-за того, что плохая концовка, вот из-за того, что ты вот там вот стрелял. А все остальное у меня хорошее, а вот это вот будет плохое, вот единственное. И вот это вот повлияет на концовку. Пернуло слишком шумно, все заметили, и это теперь плохая концовка. Ищем его. Мне кажется, она так и так будет. Да? Почему? Я же стараюсь это проходить. Так, мужики, спокойно. Я же стараюсь Сейчас проходить молча. Отомстим контре! Тоже старался. Да это же первый раз у меня, когда вот я вот так вот попалась. Все остальное я же делала по стелсу. О, стрелы продам. Ищите, ищите. Что такое? Я ничего не вижу. Солнце слепит. А, еще есть.
Так, вот здесь вроде сюда, если пойдешь, будет хорошее какое-то действие. Нет? Ничего хорошего. Жопа сгорела. Чё это? А, это свет. Ой, блин. Ой, извини. Где же он прячется? Не знаю. Да блин. Ау. Сейчас, сейчас. А тут? Нету. Черт! Ладно. Или что, или заново пройти? Ищем его! Ах ты! Заново будем проходить? Ладно, давайте заново тогда. Блин, а там же какое-то сохранение было. Походу не получится заново. Ну-ка посмотрим. А, да, не получится, все. У меня уже сохранение было. Ой. Жопка картошка. А что-то тут ничего не горит. Смотри, тут огня нет. Тут же был огонь. Ура, я снова Рэмбо. Ура. О, хорошее действие. Ура, я не умру. Стрелы, чтобы продать их. Так, вот тут тоже были стрелы. Ой, фильтр? А потом... Что-то ты слишком... А, это окно. Так, а теперь куда мне? На Кудыкины горы воровать помидоры. Дару, спишь? А, фильтр. А, патроны. Все. Что-то тут было. А, это что ли? Еще же что-то было. Что-то жопа горит. Что-то еще же было, нет? Ладно. Вот вроде огонь горит, но он что-то как-то на одном месте стоит, не распространяется. Какой-то неправильный огонь. О, ключ! Я нашел ключ. Мне теперь надо найти сейф.
Это мне надо сюда, да? Товарищ Лесницкий, спецоперация проходит по плану и будет завершена в течение часа. Ну что, эксперимент прошел успешно. Надо доложить генералу корпусу. Сделаешь? Так точно. А где сейф? А? Жопа горит. А где может быть сейф? Если бы я был сейфом, где бы я был? О! А, оно же уже открыто. Это не то. Что-то ты быстро как-то тратишь свой фильтр, Артём. Может, ты не перестанешь дышать? Да ты заколебал уже, вон, все. Кончитас. Тут нету нигде сейфа. А что за девку повели? Да это Лесницкого побег. Ну типа заложница для переговоров с орденом. Хотя, знаем мы эти переговоры. А они не знают, что я тут? Это же только те там знают, да? А здесь можно уже дышать? А, нет. Блин, я бы его так убила. Ну, слишком рискованно. Там, наверное, еще ходят. Я опять спалюсь. Сейчас мы плевану. Дрянь какая, ну. Главное, чтобы наших нельзя от этого защищали. Че ужас-то? С мертвыми лучше работать, чем с живыми. Патологоанатомы, наверное, так говорят тоже. Блин, они же там стоят. И... И чё, и как тогда мне? Это я отключила? Да? Когда я успела так сделать? Ну, что-то как-то палевно, мне кажется, нет? Ну, он вроде спиной стоит. Ничего себе. Видели, да? Вот это я понимаю стелс. Артём настолько тихий, что он даже ударил тихо. Удар было не слышно. Ничего себе. Черт! Ты чего один хер, жги его! Побольше, чтобы дотла. Ужас какой! Я представила, как этот человек на корточках ходит и мимо вот так вот и проходит, и на корточках так.
Так, палево. Палево, палево, палево. Что-то тут как-то много. Слушайте. Как вот это здание еще не... Вот огонь, он же все съедает. Он же все сжигает, он ползает везде. Это здание бы уже давным-давно обрушилось, пока я бы тут ходила, пердела. Эй! Тяжелый как гад. Эй, что это? Где? Что? Чё? Ничего. Кто это говорит? Это он? Простыть недолго. Это что он говорит? Звук как будто от него идет. Что это? Ой, я что, спалилась? Я ничего не вижу, блин. Ну вот вроде стоит, и вот стоит. А как мне пройти-то? Он, блин, смотрит на меня. И что, я буду тут стоять, пока фильтр не кончится? Может, наверх надо? Слушайте-ка, может, наверх? Реально. А я откуда пришла? А, я отсюда пришла. Вау! Шняга, шняжная. Что за... Это было на грани. Почему-то не было. С недосыпа не покончил. Блять, ты чё, идиот, что ли? Чуть не пристрелила. Но это хорошо, я в него еще попала. Могла бы не попасть. О, здрасте. А, мы, кстати, этот не нашли. Сейф. Слушайте. А где может быть сейф быть? Ой, надо поменять. Ой, где может быть сейф быть? Интересно. Вау! Она сейчас обвалится? Ну ты ёлки ж ты, Матрёшкин. Извините, что я вас убиваю, но, блин. Какое-то оружие новое. А, я понял. Угу. Мы спустились. Упали, точнее. Никто не видит сейф.
Вау. Прокололись мы тут. Ну кто ж знал, что у них там пулеметы? Ну а что делать-то теперь? А что тут? Ждать? Нам-то они пока не полезут. А скоро у них дела найдутся посерьезнее. А тут мы как? Прыгнем? Точно! Я крабик. Все в огне. Ничего не видно. Наверху стоит человек. И как мне теперь пройти? Может, поверху пойти как-то? Хотя там лестницы не было. Хотя там все в огне, навряд ли можно как-то пройти. Блин, что делать, а? Там их слишком много, как я там пройду-то? Ёлки-палки, а? Ну, попытаться можно было. Блин, он же тут не стукает. Ой, ёлки-иголки. Что делать? Блять, как мне пройти? Я боюсь. Они меня заметят и убьют. Туда, наверное, не надо. Там все в огне. Мне надо, наверное, наверх. Но там стоит чел. Это что такое, блин? What the fuck? А, их тут двое, что ли, было? Что я так обосралась прям. Думала, их тут до хрена. Я думала, тут еще дальше есть проход. Как оказалось, нет. Ой, блин! Прям навстречу побежала. Да, прокололись мы тут. Ну кто ж знал, что у них там пулеметы? Ну а что делать-то теперь? А что тут? Ждать? Нам-то они пока не полезут. А скоро у них дела найдутся посерьезнее. А тут мы как? Прыгнем? Точно! Точно. Да. Кто здесь? Вот. А вы говорили.
Я обычно в таких случаях говорю, для другой концовки есть YouTube. Ну да. Я пройду вот на такую концовку, а нормальную концовку вы можете на YouTube посмотреть. Тихо. Вот почему именно когда я пошел, оно сломалось. Блин, мне это оружие нравится. Оно такое тихое. Где сейф? Из дробовика надо всех расстрелять, наверное. Так, ладно, не буду его убивать, а то вдруг впереди кто-то стоит. Что-то много скелетов. Однако. Хотя можно убить. Противник рядом. Тихо ты! Противник рядом. Ишь ты. Противник рядом у него. Все? Здорово! Тревога! Артём? Не дергайся, а то глотку ей перережу. За они, значит, пришел. Герой. Ладно, герой. Ау! Зачем? Зачем ты это сделал? Скорее! А что надо было делать? Да кольцевой! Танцевать, что ли, перед ним? Там Ганза! И наши! Ты дышишь. Сейчас только за Женщина, как ты дышишь? не хватало! После такого... Женщине вообще хоть бы хны, он ходит. Они же без масок. Поцелуйтесь. Чтобы дышать. Детали головоломки сходятся, выстраиваясь в картину, кошмарную и невероятную. Я рассказываю об этом другим, но сам не могу в это поверить. Красные заразили Октябрьскую, мирную станцию, жители которой ни о чем не подозревали, неизвестным, страшным вирусом. А потом их ликвидаторы вошли туда под предлогом спасения И дышать станции вот от так. эпидемии и методично уничтожили всех, до кого сумели добраться. Женщин, Углекислым детей, газом стариков. друг друга. Якобы для того, чтобы избежать распространения инфекции. И если все это правда, то и я, и Аня могли заразиться. Нас спасли, но мы не знаем, выживем мы или нет. Вот так вот. Вот такие У меня дела. такое предчувствие, что скоро все кончится. Эта война, нам ее не пережить. Никому. Какой животик у нее милый. Это так Что-то так. жутко. Титьки Вдруг трясутся. чувствуешь, что ты одна во всем мире. Вокруг нет ничего, пустота, холод, кладбище. И твоя жизнь просто искра от костра. Вылетела и через секунду погасла. И ничего не останется. Голова дергается. Хочется Ой, у вас почувствовать, титька торчит, почувствовать женщина. себя живой. Прикоснись ко мне.
Ой, я надеюсь, ничего не будет такого. Вот почему мне не нравится вторая и третья части. что ж, Прилепили сопливую Никаких романтику. симптомов не проявилось? Даже соскучиться не успеешь. Классные сиськи. Ну идите, Артем. Медицинских показаний вас задерживать у меня Пуки, нет. каки, какашки. А вот работа есть. Сисечки, писечки. Иди, Артем. Тебе и вправду пора. Я тут недолго пробуду. Не смотри, не Что? смотри. Что там, папа? А, Что? Кого повезли? Не видно тебе? Все хорошо, все Да разве хорошо. пойдет? я еще Не смотри. Вроде из 8-го. А когда мы домой пойдем? назад не могу пойти. Совсем скоро. Прикиньте. Чуть-чуть осталось. А где мама? Куда ее увезли? Мама домой уже пошла. Скоро мы ее... Чё, опять что ли стрим завис? Блять. Чё, реально? Работает, нет? Работает, нет? А, все. Я думала, меня забанили за сиськи. Сиськи, писечки. Поехали. Гоним. Я, короче, что хотела сказать? Я не могу назад идти, вот. Я соскучилась. Скорее бы. Что это было вообще? Чуть-чуть осталось. Что Совсем было? чуть-чуть. Да не может быть, не может. Оставалось еще минимум 2 Что у коробки. меня, блин, чат не работает сейчас. Перезагружу. Так, зарядилась телефон. Телефон зарядилась. Кринж, ну вот куда создатель полез, какая любовь, хренобовь, какое одиночество, тут выживание. Вот именно. Сейчас не об этом надо думать. Да, блин, реально как Walking Dead тоже там, блин. Только об этом думают. Потом, блин, детей рожают в таком мире. И сейчас это тоже, наверное, по-любому залетело там, наверное, вот это все. За дежурство уходит. Ну не столько же. Новых больных всего ничего. Куда там 2 коробки? А старым уже колоть не надо? Да сколько их там, старых-то? Что, послушать опять надо? Умирают все меньше. Нас тоже скоро. На спад пошло. Повезут. Точно. Господи, господи, господи. Ну что там? Так и не нашли сейф.
А чем они болеют? Эй, кто-нибудь! Не стойте здесь, опасно. Оу. Со всеми вопросами к врачу. Вам это так не пройдет! Я совершенно здоров! А вы меня тут заперли! Да еще с трупом! Что теперь делать? С трупом. Что делать, доктор? Там же потом вонять Что делать, начнет. что делать? Вы не хуже меня знаете течение болезни и Ну, там и так, наверное, воняет, просто еще вот этим трупом рядом, Камера который... дезинфекции дальше. Значит, про перчатки и маску я вам больше не напоминаю. Да-да, это я знаю. Очень хорошо. Дальше измерение температуры каждый час. Проба крови каждые 3 часа. При выходе любых показателей за среднее значение, если меня нет рядом, немедленно вызывайте. Конечно. Понимаете ли, случаев с благоприятным прогнозом пока всего 2. Мы обязаны изучить их как можно подробнее. Да, все понимаю. Отлично. Сказали же им все вещи сдать. А вон, барахла сколько. Да что уж теперь. Им-то ничего, а нам паковать. Это да. И чего их паковать, вещи? Сжечь с трупами, и дело с концом. Камера дезинфекции дальше. Не задерживайтесь. И у Карантин него всё-таки. глаза. Вы смогли выделить возбудитель? И да, и нет. Так что? Это какой-то штамм вируса лихорадки Эбола. Похоже на Но то. культивировать его нет смысла. Он уже практически утратил вероятность. Эй! Исходного образца. Доктор, вы же знаете, я не медик. Поясните. Прошу прощения, полковник. Факты таковы. В первые 2 дня смертность составила 95%. На третьи 25%. Сегодня новых зараженных лишь 2. И у них болезнь протекает Что в это? легкой форме. Прогноз благоприятный. Как вы понимаете, в Москве этот вирус в естественных условиях не встречается, а в исконной среде обитания он способен убивать гораздо дольше. Так что это все значит? Это не простой вирус, а боевой. Измененный таким образом, чтобы в короткое время после заражения местности вызывать максимальную смертность населения, а затем становиться безвредным. Проклятие! Откуда же он взялся? Еще до войны я слышал о разработках нового поколения бактериологического оружия. Именно на основе этого Коронавирус? возбудителя. Но вот откуда ему взяться сейчас, через столько лет? Да, дела. Оружие. На всякий случай дам указание опросить сталкеров. Вдруг кто-то из них что-то притащил из прошлого. А чё мне не засчитали? Я же дослушиваю. Где наши действия? Возможно, по плану красные должны были войти у нее на уже мертвую станцию, население которой было бы выкашено вирусом, но вирус действовал слишком медленно, и им стало невтерпёж. Выжившие свидетели говорят, что когда на станции началась зачистка, части местных удалось бежать на соседнюю Кольцевую Октябрьскую, но за ними следовали ликвидаторы. Если бы на Кольцевой не оказался отряд Ордена, отбивший атаку, в руках красных сейчас были бы 2 новых станции, а Ганза оказалась бы разрублена пополам. К счастью, этого удалось избежать. Проходите, не задерживайтесь. Очень за вас рад. Жопа котика. Блин, ну он так классно, спокойно спит. Может, не надо? Он так хорошо спит. Малыш, над тобой хотят поиздеваться. Ты так хорошо спишь.
Жопа. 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 Чего маленький? Издеваются. Спать не дают. Да. Чё лапы так воняют? Да. Разбудили, да. Поздно. Все. Разбудили ребенка. Ой. Ну ладно, это ему такая небольшая месть, когда я, например, сплю, и он в 4 утра начинает орать. Приезжий, ты того, проходи отсюда, не толпись. Вау, это ты как сидишь? Чел. Ничего себе. Есть же, кстати, такие люди, которые реально так могут сидеть. У него очень хорошие мышцы на ногах. Он такой маленький, я столько времен вижу своего кота, забывая, что обычные не такие большие. Левитирует. Он худой, как его мама. Дрыщ. А чё я? Я чё? А почему я должна пройти? Идиоты, что ли? Вот пора. Говорили же, стоять. Пипец. Каждый день такое. Каждый день. Сколько можно? Опять бумагу переводить. Вот уроды. Ну не могут без выборка. Буль-бульк. О, господи. Какая страшная кукла. О, здравствуйте. Что-то мне не очень тут нравится. Проходите, проходите, здесь нельзя. Господи, блин. Ничего себе, у него маска прикольная. Ой, эти очки. Артём, я здесь. И ушел такой. Очень рад, Артём, что вы со мной не здорово. заразились. Нам опять сказочно повезло. Как его звали? Возможно, это судьба. Наверное, этот темный Хан? и впрямь последний. Мы обязаны спасти хоть его. Идем. Но поймите, мне обязательно нужно вернуться. Обязательно. Там инсулин, она же не выживет без него. Купите еще, нельзя туда. Как же мы купим, если все там осталось? За него же Ганза дерет. Ну пропустите. Ганза предоставила вам убежище. Нельзя! Хорошее убежище. Я сказал, назад! Чтобы мы подохли здесь, да? Ну так что, мы тогда не сворачиваемся пока? Да, погодите, пока подкрепления наши не подойдут. Ладно. Они, конечно, не полезут, пока мы здесь.
Но кое-что Чертовски меня рад, что ты беспокоит. жив-здоров, Артем. Что, Мы бы эпидемия? сейчас рванулись И с тобой, столько но эпидемия. приходится ждать, пока Сколько то, что гандейцы здесь подтянут красные подкрепление. оказались. А Чего теперь они надо такую спешить. активность развели? Так что удачи Увеличили и увидимся количество на паре. патрулей. На Со эту щитом чумную или станцию на вон щите, отряд солдат. прислали. Ну, У меня может, глаза к вот войне так. с фашистами очередной готовятся. Не похоже. И уши. Они бы тогда в районе Рейха концентрировались. А тут наоборот силы распыляют. Тогда силу демонстрируют. Вроде и вы, Спарта, не нужны уже, когда они все проблемы решают. Это может быть. Понятно, полностью нас заменить они не смогут. Но вот надавить так на наше начальство возможно. Ну, поживем, увидим. Это точно. Поживем, увидим. Беженцам повезло, что здесь оказались рейнджеры Томилина. Люди Корбута явно не ожидали пулеметного огня. Ну и что? Товар весь остался. А ты думал? Ясно весь. Защитить станцию ганзейцы сами не смогли. Но госпиталь для беженцев организовали. Возможно, это хоть как-то облегчит их участь. Оружейная. Не можем. Начальник запретил до выяснения. Вот наш человек. Вот этого пропустить. На него есть разрешение. Какого? Я? А мне можно? Артем, путь нам предстоит не близкий. Так что пополни боеприпасы и запас фильтров. Кто знает, когда еще удастся. В общем, мужики повезло нам, что тут рейнджеры оказались. А чё они вообще в бой пошли? Им что до нас, что до беженцев этих, дела никакого. И я не пойму, в чем их интерес. Ни контракта с ними не заключал никто, даже на словах не обещали ничего. На что они рассчитывают-то? Да ни на что. Работа у них такая. Рейнджеры Полиса с самого начала занимались такими вещами. Какими такими? С красными воевали. Что-то я не слышал. Да нет же, эпидемия там если, или мутанты какие расплодятся. Полис сразу их и высылает, спартанцев этих. А сейчас чего? А сейчас пришли с эпидемией разбираться. А тут уже мы карантин устроили, красный источник выжгли. Вот они нам и помогли, чтоб те не увлекались слишком. Но атаковать они их, конечно, не будут. А Полису с этого что за выгода? Они ж далеко. До них эта эпидемия не добралась бы, наверное. Так об этом давно уже страны договорились. Все вопросы вроде этого Полис решает. А за это их никто не трогает. Нейтралитет у них. Переговоры, опять же, если война какая, тоже они организуют. А, понятно теперь. Да, вот она где их выгода. Воины они сами не лезут, а купоны с них стригут. Умно, умно. Да, но мы тоже торгуем не себе А выгодой. на Ютубе, интересно, никто не писал? А, нет. Так, что есть? Не влезет столько. Отличный патрон, мощный, очень выгодно получается. Покупай смело, дешевле не найдешь. Так, это от винтовки. Еще мне стрел не нужно. Покупай, лучше цены тебе никто не даст. Покупай, покупай, окупятся еще как. Эй, рейнджер, нужны патроны? Удачной торговли. Подходи, рейнджер, поторгуем. Есть ножи метательные, недорого. Гранаты, очень выгодная цена. Есть зажигалки, лучшее средство от конкурентов. Так, Имеются мины по этого специальности. ничего такого нету, да? Давай, рейнджер, Нового. подходи, у меня все есть. Ну пока. Заходи еще, поторгуемся. А оружие же можно посмотреть, да? А, вот. Этот... Лучшее оружие для туннелей, рейнджер. Этот картечный крупнокалиберный пулемет смертельно опасен на ближней дистанции, но тратит много патронов. Использование глушителей с ним невозможно.
Калаш 2012. Отличное На оружие момент для начала настоящего войны профессионала, был Рейнджер. наиболее современным из состоящих на вооружении автоматов. Благодаря высочайшим боевым качествам очень ценится в метро. Этот довоенный ручной вещь. пулемет отличается полной высокой исправности. точностью и дальнобойностью, позволяя при этом вести огонь длинными очередями. Хельсинг. Бесшумный Лучшее пневматический оружие револьверный для арбалет оригинальной конструкции. Избыточное давление в баллоне повышает убойную силу, но держится недолго. О, привет. Привет, привет. Ашот. Несмотря на примитивность конструкции, это массово производящийся в метро картечный пистолет является мощным и надежным оружием ближнего боя. Тут, смотрите, очень много нового оружия появилось. Вот это вот мне нравится, прикольно. Отличная вещь. И в полной исправности. Ну, мне, в принципе, мои оружия пока нравятся. Заходи еще, Рейнджер. Заходи. Чё, все? Что как-то странно он стоит. Привет! Может, ты лучше отойдешь? Спасибо вам, ребята, выручили. Блять, серьезно? Не, ну ты Молодцы, серьезно? качественно их шуганули, спасибо. А, это что такое вот, а? Выручили. Я не могу пройти. Мы уж думали, крыш канал. Спасибо. Да что ты говоришь? Ты встал, конечно, вообще прям красавчик. Я не могу пройти. И что мне делать? Перезапускать, что ли? А если он будет опять так стоять, мы тогда вообще игру не пройдем. Блин, а почему я не могу сквозь него пройти? Я же могу сквозь вот так посмотреть. Ну, ёшкин ты, матрёшкин. Ну почему там не было сохранений? Так. Патрончики. Тут вроде ничего такого не было. Здесь тоже вроде ничего не было. Проходите, проходите, здесь нельзя. Проходите, проходите, проходите. Проходите. Артем, я здесь. Рад, очень рад, Артем, что вы с Анной не заразились. Нам опять сказочно повезло. Впрочем, возможно, это судьба. Наверное, этот темный и впрямь последний. Мы обязаны спасти хоть его. Идем. Но поймите, мне обязательно нужно вернуться. Обязательно. Там инсулин, она же не выживет без него. Купите еще, нельзя туда. Как же мы купим, если все там осталось? За него же Ган заберет. Ну пропустите. Ганза предоставила вам убежище. Нельзя. Хорошее Я убежище. сказал, назад. Чтобы мы подохли здесь, да? Чертовски рад, что ты жив-здоров, Артем. Мы бы сейчас рванули с тобой, мы тогда не приходится ждать, пока ганзейцы подтянут подкрепление. А тебе ведь надо спешить. Так что удачи и увидимся на базе. Ладно. Со щитом Они, или конечно, на не щите, полезут, пока мы солдат. здесь. Но кое-что меня беспокоит. Что, эпидемия? Беженцам повезло, что здесь оказались рейнджеры Томилин. Люди Корбута явно не ожидали пулеметного огня. Ну и что? Товар весь остался. А ты думал? Защитить Ясно станцию вижу. ганзейцы сами не А смогли. я думал, у тебя Но мозгов госпиталь для хватит. беженцев организовали. Документы. Так, тихо. Теперь Октябрьская кольцевая станция, принадлежащая Ганзе, превращена в нечто среднее между госпиталем и карантинной зоной. Всех беженцев со смежной станции и всех, кто с нами контролировал, санитарная служба запирает в боксы-изоляторы.
Никто тут никого не лечит. Каждый подозрительный сидит в своей полиэтиленовой клетке, а напротив него сидит смерть и играет с ним в гляделки. Каждая минута этой игры тянется целую вечность. Проигравший заболевает и вскоре отправляется в крематорий. Смерть слишком опытный игрок, чтобы давать много шансов на победу. Хоть вы скажите, что там творится. Нас-то не пускают, а слухи ходят такие. Какие документы? Как какие? Блин, я не знаю, кого слушать, господи. Не можем. Начальник запретил до выяснения. Вот наш человек. Вот этого пропустить. На него есть разрешение. А на меня? Прикиньте, он там все равно стоит, этот чел. Вот это будет, конечно, смешно. Он стоит? Артем, путь нам предстоит А, не его близкий. нету. Так что пополни боеприпасы и запас фильтров. Кто знает, когда еще удастся. В общем, мужики, повезло нам, что тут рейнджеры оказались. А чё они вообще в бой пошли? Им что до нас, что до беженцев этих, дела никакого. И я не пойму, в чем их интерес. Ни контракта с ними не заключал никто. Даже на словах не обещали ничего. На что они рассчитывают-то? Да ни на что. Работа у них такая. Рейнджеры Полиса с самого начала занимались такими вещами. Какими такими? С красными воевали. Что-то я не слышал. Да нет же, эпидемия там если, или мутанты какие расплодятся. Полис сразу их и высылает, спартанцев этих. А сейчас чего? А сейчас пришли с эпидемией разбираться. А тут уже мы карантин устроили, красный источник выжгли. Вот они нам и помогли, чтоб те не увлекались слишком. Но атаковать они их, конечно, не будут. А Полису с этого что за выгода? Они ж далеко. До них эта эпидемия не добралась бы, наверное. Так об этом давно уже страны договорились. Все вопросы вроде этого Полис решает. А за это их никто не трогает. Нейтралитет у них. Переговоры, опять же, если война какая, тоже они организуют. А, понятно теперь. Да, вот она где их выгода. Воины они сами не лезут, а купоны с них стригут. Умно, умно. Да, но мы тоже торгуем не себе в убыток. Так, тут ничего не Удачи было. в бизнесе, рейнджер. Отличный патрон, мощный, очень выгодно получается. Покупай смело, дешевле не найдешь. Покупай, покупай, окупятся еще как. Эй, рейнджер, нужны патроны? Подходи, рейнджер, поторгуем. Есть ножи метатели? Ой. Еще, рейнджер. Заходи. Так, все вроде. Заходи. Все, кажется, все. Все, никто теперь не стоит. А как он тут вообще оказался? Странно. Его тут нету здесь. Обрати внимание, Артем, какие средства Ганза бросила на организацию карантина. А ведь деньги они считать умеют. Видно, хотят добыть лишний козырь для переговоров. Откуда он вообще выполз? Удачи в тоннелях, рейнджер! Рейнджер. Смотрели в детстве Power Рейнджеры? В другое время И там был белый рейнджер вроде, да? Или там не было белого рейнджера? Но для нас существует лишь одно время. Настоящее. Ладно, шучу, И там лишь вроде одно не место. было белого. Метро. И наш долг — спасти его любой ценой. Нам надо спешить. Мне догонять Черного. Аня — сообщить отцу о том, что творят Корбут с Москвиной. Там был красный, Всё синий, остальное розовый и желтый, да? непозволительная сейчас роскошь. Или желтая. У нас на выход! Открывай! В полюсе На Маск начинается мирная сломался. конференция. Соберутся лидеры Ганзы, Красной линии, Рейха. Но я слишком хорошо знаю человека. Все бесполезно. Войны не избежать. Если не случится чудо. Чё? Проходите. Так,
Двигаясь по тоннелю, поезд с черным мы уже не догоним. Но есть один вариант. Мы покидаем станцию. Вот пропуск. Порядок. В полис идете? Нет, открой межлинейный тоннель. Межлинейник? Но там же тупик. Не опасно там? Тупик? Нет, это путь. Путь к судьбе, к будущему. Открывай. Да что же она ломается-то постоянно? А на замену-то ничего и нет. Идем, Артем. Let's go! Парень, проходи. Не положено дверь держать открытой. Проходи. Да я уже прошел. Никакой это не там, с тупик, Артем. генераторами. Просто случайный человек. Моментально заблудится в этих тоннелях. А еще больше в самом себе. И Блин, опять я сгинет эти без патроны. следа, как это случалось не раз. Хотя ладно, пускай Но мы продам. здесь не случайно. Нас ведет судьба. Все думают, что метро — это просто туннели, станции. What the fuck? Дело наших рук. Безжизненная и бездушная конструкция. Ты куда пошел? Но есть в А. метро особые места. Я думал, он сейчас Там будет мало кто бывал, и почти никто не перепрыгивать. вернулся. Его называют рекой судьбы, потому что оно может переломить судьбу, смыть тину прошлого и открыть новое будущее. Что, теперь я? А, ты. А что это? Зачем вот это? Вот? Что это? Если в реку судьбы вступит человек, всей душой желающий получить этот шанс, река вынесет его в место и время, где можно изменить все. Помни, главное найти черного. Это единственное, что надо просить у реки. Метро — живое существо, дышащее, обладающее душой и мыслящее. Да. А, ой. Ой, подожди. А чё там? Я помню, как Корбут называл предстоящую на Октябрьской операцию экспериментом. Неужели эта кровавая баня была не началом полномасштабной войны, а всего лишь испытанием нового чудовищного оружия, пробой сил? Что если красные просто отвлекают внимание Ордена и Ганзы, между тем готовя гораздо более мощный сокрушительный удар? Я хотел быть солдатом, я собирался защищать человечество, но вся пролитая мной кровь не помогла мне предотвратить уже начавшуюся войну. Я не стал супергероем, способным одной левой повергнуть злодея и спасти весь мир. А мечтал стать. Все мечтают, но когда начинается война, большинство оказывается просто пушечным мясом. Многие не переживают даже первого боя, и я, мелкий винтик, могу лишь наблюдать за тем, как раскручивается гигантский маховик бойни. Наверное, поэтому я иду вместе с Ханом. Может быть, это мой единственный шанс что-то изменить. Может быть. Может и нет. Тут надо быть настороже. Что еще есть что-нибудь? Нет. Тут есть что-нибудь? Тут что? А тут что?
Глухое место. Что-то я там слышу такое неприятное. Слышишь? Приготовься. Ёрщикуру! Че это было, блин? Перевернулся на одном месте. Ушибаль. Ой, блин, что они такие быстрые? Это какой-то новый вид? Уэш! Картошка жареная. Давай, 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 давай. Трать патроны. Я не хочу тратить. Ушки на макушке. Зверье и пустота. Пойдем дальше. Куда? А, погоди, подожди, стоп. Сейчас схожу, проверю, что тут есть. Здравствуйте, спасибо. Больше ничего такого нету. Хотели третий Outlast, вот получайте. Хорошо. Там за паутиной что-то есть. Туда? Занимательно. Знак? Решетка прогнила, да и приварена наспех. Артем, помоги! И так ушнул, да? А больше нету? Все, что ли? Тут только бомба. Артем, жги паутину дальше. Смотри, вода. Мы почти пришли. Где-то недалеко. О, май гарбл! Что это? Вокруг смыкается тьма. Главное не потеряться в ней. Теперь не спеши и ничему не удивляйся. Странное это место. Думаю, это тебя. Меня? Кто там? Анка? Артем, я беременна! Артем, сынок, это ты? Артем! Мама? Тут нельзя долго оставаться.
Эй, ты чё? Это она, река судьбы. Великая иногда выглядит жалко. Вау. Прикольно. Вау. Спите дальше. А вы тоже восстанете? Надо войти в воду. А чё я... Я чё, на корточках хожу? Нет? Входя в воду, думай о том, что ты должен изменить в своей судьбе. Думай о черном. Не бойся, сюда тебя привел не я, а сама судьба. Дальше! Иди дальше! Думай о черном, и река вынесет тебя к нему. Как думать? На какую кнопку? Эй, тут закрыто. Аш! Это что за косолея? Это я? Это я стою? Узнаешь? Это башня. Ну да, а это кто? Это я? А там внизу городище черных. Тот миг, когда ты послал на них ракеты. Смотри, это ты сам. Реально. Река может очистить тебя от груза ошибок. Переломи свою судьбу. Ты сможешь. Верши свою судьбу. Своими руками. Сюда, что ли, прыгать? Ой. Что делать? Это их город. Их дом. Все, что от него осталось. А там что? Ничего. Что тут какая-то трипофобия, блин, мне не нравится. Гляди, это он. Кто? Черный. За ним. Чел. Чел ты. Подожди. А что здесь? Я хочу знать все. Нет? Меня вернули обратно? А, вот он что. Быстрее! Я догоняю его! Где он? А, нет, это не он, что ли? А где? Да вы чё? Бегайте. Только бы его не потерять. Чё ты? Это похоже на косточку. Тупик. Это здесь ты его почти догнал? Наверное. Попробуй еще раз, Артем. Что делать? Черный! Он все еще в цирке уродов. На поезде. Ждаю. Смотри! За ним, скорей! Впереди! Быстрее бегай. Скорей, вперед! Я его упустил. Нет. Инопланетяшкин. Нет. Давай, прыгай быстрее. Да, ты сможешь. Хватайся за мою руку. Дьявол! Я и забыл, что это река.
не только мистическая сущность. Опять горит. Кажется, мы снова в обычном мире. Кажется. Когда мы выходили из реки, черный был совсем рядом. Думаю, он и сейчас где-то недалеко. Пост 13, ответьте, боевая тревога. Повторяю, боевая тревога. На линии обнаружен диверсионный отряд красных. Ожидается атака на ваш пост. Опоздали. Повторяю, возможно атака на ваш пост. Главная цель — эвакуационный поезд. чёрт. Боевая тревога. Но поезд явно где-то здесь. Пост 13. Ни хрена себе, сколько здесь аптечек. Боевая тревога. На линии обнаружен диверсионный отряд красных. Ожидается атака на ваш пост. Повторяю, Прыгай к возможно дрезине. атака на ваш пост. Главная цель — И поможет нам лишь чудо, поезд. Артем. Боевая тревога. Помни, что я рассказал тебе про черного. Наша судьба — спасти его. И может он спасет всех нас. Yes, of course. Я не верил ему. В такое нельзя поверить. Но Хан не обманул меня. Эта странная река вернула меня в прошлое. В миг, когда я послал сигнал и уничтожил всех черных. А потом вышвырнула меня в место, где я могу найти единственного живого из них. Беспомощного и безобидного детеныша. Хан назвал его последним ангелом. Last. Или как там? Как в переводе? Как последний по-английски будет? Поезд должен быть где-то рядом. Я это чувствую. Ты слышишь? Слышу. Мы не ошиблись. Окей. Скорее, догоняем. Красные. Ой. Держись, Артем. Держусь, мне надо аптечку. Еще двое. Огонь. Где? Да блять! Меня убили. Скорее, догоняем. Красные. Держись, Артем. Опять аптечка. Еще двое. Огонь. Держись, Артем. Давай, не дай нас обогнать. Держусь как могу. Как только поравняемся с поездом, перепрыгивай, иначе остановить его нам не удастся. Красные, они уже на поезде. Пойдем по параллельному пути. Куда прыгать? Огонь! Скоро пути сблизятся, Артем. Тебе придется прыгать. Куда? Иди в вагон с клетками и освободи черного. А потом рви стоп-кран. Я постараюсь не отстать. Когда прыгать? Давай, пошел! Я думала, мне надо нажать. Как он не стукается? Там же, наверное, так близко. Жопа! На близком расстоянии. Ой, блядь! Сука!
Тихо, тихо, тихо. Где? Впереди? Да? Где он стреляет? А. Ну. Какое-то у тебя не очень выражение лица. Надо почитать самое время. Хан, я никогда не знаю, чего от него ждать. Я даже не знаю толком, кто он. Бродячий философ, волшебник, гость из какого-то параллельного мира. Чем он зарабатывает себе на пропитание, спасает людей или убивает их? Хан всегда заставляет меня почувствовать, что я ничего не понимаю о жизни и о мире, в котором живу. Показывает мне такое, что я не могу объяснить и никогда не смогу. С ним очевидные вещи становятся абсурдными, а абсурдные – логичными и естественными. Что если он прав? Что если черные были не демонами, не исчадьями ада, а именно ангелами? Что если бы они смогли спасти нас, если бы мы сумели преодолеть в себе звериное начало и найти с ними общий язык? И если детеныш черного, который сейчас сидит в клетке на этом поезде, что если он действительно последний из ангелов? Что если это ему судить нас? Патроны висят. Самое время подзарядиться. На те. Ищи! Миши, киши, пиши, миши! Аги-ваги! О, здорово! Зуби-зуби. Пуки-каки-какашки. А до финала еще долго? Nice S. Что у меня карты погнулись как будто. Мама! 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 Артём, мальчик мой, какой ты большой стал. Мама, мне страшно. Не бойся. Ничего не бойся, мой милый. Мама, не уходи. Я совсем один. Теперь ты не один. Теперь ты первый. Мы помнили тебя и ждали. Мы могли помнить мысли всех наших. А ты всех убил. Теперь я один. О, нет. Что как-то камера слишком... Конечно, я не смог убить его. И пока я сам жив, пока бьется мое сердце, я буду его защищать. Хан говорит, мы как-то сможем использовать его, чтобы остановить войну. Да, он способен творить чудеса, но я не хочу его использовать. Он не умер? Кончилось, когда я навел ракеты на его дом.
на его семью. Эх. Вверх, черный, вверх. Тут хорошо, вокруг сияние, внизу трудно дышать, плохо жить. Ты меня отпускаешь? Ты меняешься. Я буду идти там, где сияние, но рядом с тобой. Вот тут не косячь. О, фак. Короче, не буду никого убивать. Он будет много чего говорить, типа не стреляй. Угу. Хорошо. А тут вообще стрелять надо будет? Или здесь вообще не надо стрелять? Я люблю косячить. Ладно, буду умирать. Скоро Паша Морозов появится и мама Медведь. О. Убивать? Ну, вроде да, надо убить. У них есть глаза. Я помогу видеть. А зачем? Ой, бля. Не понимают, как ты видишь. Боятся. Устал. Пока пофиг, вали всех, думаю, ты поймешь, когда не надо. А вдруг нет? Всех побью! О, уровень 11 получил. Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех. Я знаю, мальчик. Я пойду с тобой. Ты знаешь, нужное мне. Пока не могу понять. Что-то важное. О, щит. Музер-фукер. Здесь много голодных. Считают тебя пищей. Вы все носите вещи. Я тоже хочу, как ты.
Ой-ё. Когда меня спрашивают, с чего началось, с чего все началось, я говорю им, все началось в тот день, когда мы отправились в к ботаническому саду. Мы — это я и двое моих друзей. Кто придумал отправиться на мертвую станцию? Кто подначил остальных? Не помню, отвечаю я. Я вру. Вру легко, потому что слов моих не проверить. Моих друзей больше нет. Многотонные створы ворот сдвинулись с места и поползли со скрежетом, открывая нам дорогу в преисподнюю, а демонам путь в метро. На самом деле все началось в другой день, в день, когда мама предложила ехать гулять в ботанический сад, на метро. Помню, как поднимались по эскалатору наверх, как выходили из просторного павильона на зеленую улицу, как летели легкие облака над моей головой, и как дышал мне в лицо чуть прохладный ветер. Мама купила мне мороженое, это был последний раз, когда я его ел. В тот день человечество казнили. Праведников и грешников призвали, чтобы воздать им по делам их, а мы спрятались от Бога в метро, убереглись от его гневных очей, и ему стало лень выковыривать нас из нор. Потом он занялся другими делами или умер, а нас забыли на использованной и выброшенной земле, и мы полетели на ней в никуда. Я помню столько лишних вещей и не могу вспомнить главного — маминого лица. Она умерла почти сразу после войны. Как я мечтал вспомнить ее лицо, ее взгляд, вспомнить, как она шептала мне, чтобы я ничего не боялся. Душу был готов за это отдать. Я и отдал. Он вроде подсвечивать будет. Это вроде медведь лежит. Где? Это не демон разве? Мне кажется, это демон. Вот это медведь. Походу, папа медведь. Медведь. Там 3 минуты. По-моему, это медведь и ревет, или я не помню ни черта. Короче, пацан будет подсвечивать вроде в кого можно не стрелять. А в кого можно стрелять тоже будет подсвечивать. Это разве не фильтр? Почему не подбирает? Так, тихо. Щибаш. Щика-ка-ка. Да, их надо убить. Я думаю, это ребенок. Бьют такие меня. Их убивать или не убивать? Мальчик, подскажи. Целая маска.
душу демона. Иди отсюда. Сейчас опять сквозь стену меня, блин, возьмет. Смотри, я как ты. С вещами. Милашкинс. О, нет. Жопа, иди отсюда. Нет, я падаю. Мальчик, спаси меня. Я упал. Берегись. Берегусь. Куда бежать, не знаю. Штаны поменять надо. О май гад! Маска грязная стала. Иди отсюда. Все, отстань. Сдох. Ваши дома? Какие высокие. Вы сделали город? Какой огромный. А почему теперь ваши внизу? О, блядь, напугал, так мало? сука. Чуть не выстрелила в него. Какие бы Висит. планы относительно него я не строил, маленький черный повсюду следует за мной. Маленький черный. Будто я никогда не хотел его смерти. Будто нас связала судьба. My destiny. Пора идти. Ты не видишь их, да? Я вижу твои внутренности. Вы не умеете видеть? Нет. Красные, злые. Хорошо. А зеленые хорошие? Это все злые. Ясно. Так, мне надо туда, да? Они там между собойчиком. Мне надо как-то сюда. Сигурни Уивер. О, блядь. Ох, гнида. Чё встал? Ничего себе, какой дождик. Понимаешь ли? Крылатые красные, сильные.
Ясно? Так, а где может быть сейф? Быть интересно. Так, тут все вроде взяла. Да ёлки-иголки. Смотри, их много. Да, блядь, ты ёшкин, ты матрёшкинс. Вопкинс. Ты чё восстал из мертвых? А можешь дать мне зрение на поиск сейфа? О, здорово. Но я остался человеком, я боялся быть другим, боялся оказаться ненормальным. Я один был свободен от их влияния, но из-за этого лишь подозревал в себе спящего агента чудовищ. Моя память вытеснила ту встречу с черным. Зверь во мне проснулся и сожрал человека. Я вышел на поверхность сиротой, а вернулся в метро перворожденным сыном. Я должен был наладить связь между людьми и ангелами, но вместо этого навел на них ракеты. Выжил лишь один черный, и вот теперь он стоит передо мной, ребенок, сирота, один во всем мире. Круг замкнулся. Эх. Ой. Это хорошие или плохие, мальчик? Наверное, плохие.
А. У меня вроде маска целая. Или нет? То же самое вроде. Nice S. Пицца. Ой, блядь, сука. Ёлки-матрёлки. Гнида. Я уведу его. Он большой, но глупый. Сила есть, ума не надо. Крылатый очень быстрый. Устал. Но я работаю. Молодец. Камбудахтер. Ничего. О, сейф. А без работы денег не будет. Иногда вижу дверь. Тебя зовут из-за двери. Почему? Не знаю. Ты у меня спрашиваешь? Мы идем в полис. Вместе. И будь что будет. Малыш не захотел уходить. Что-то держит его рядом. Пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне. Долго, ага. Блин. Так, это маска, да? Ну да, первая часть как-то побыстрее прошла. Там кто-то есть. Отсюда трудно видеть. Где? Где там мальчик? Могу сюда попасть? Нет.
Ай! Ух! Пукнула. Мгм. Мне нравится то, что Артём бегает и не устает нифига. А то некоторые персонажи пробегут там пару метров и начинают задыхаться. Как будто это курили Там всю люди. жизнь. Боятся, что на них нападут, но не злые. Кто? Какие люди? Этот, что ли? Павел? О, господи, блин. Ну, спасибо. По идее, фильтр должен быстрее расходоваться. Кто такой? Все гаразд, мужики. Приберіть стволи. Це ж рейнджер з Порісу. То ти на кільце зібрався? Тоді поспішай. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли. Можеш поторгувати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин на 10. Потім рушимо далі. Дякую. Вау. Давай, дорогой, я тебе патрон поменяю. Слушай, Кацо, на мутант лучше нет. Ты мне не поменяй, а просто. Такой только у меня есть, слушай, да? А это что такое? Покупай. Для тяжелой винтовки. О, Дорогой, я тебе как кунаку скажу. Покупай, не пожалеешь. Блин, а почему? Нахвамдис, дорогой. Слушай, дорогой, скажи, что хочешь. Все есть. Почему нельзя брать по нескольку оружий? Почему только два? Ой, 3. Обращайся, если что. Отходи, парень. Сам понимаешь, все распаковывать не стану. Только Слышал, лучше. про Октябрьскую чего рассказывают. Эпидемия там какая-то, чума, дела. Одна станция за другой гибнет. Какие там стволы в продаже? Фашистов тоже рассказывают, дело было. Сейчас Двое посмотрим. пленных удрали, разнесли им целую станцию. Чуть самого фюрера не положили. Так. Что есть? Абзац Бери, какой-то. не подведёт. Тихарь. РПК. Привет. Отличное оружие. Подонок. Тебе подойдет. Смотри, какое состояние. Ни царапинки. Что ж такое-то? Нет, компьютер вырубила. Ну, имеется в виду это. Экран главное работает, да? А этот... Короче, камера отрубилась, и мышка с клавой не в тему. Резко так прям. А монитор работает. Работал, точнее. Все вот так стояло. И свет тоже работал.
Главное, камера отключилась, и клавиатура и мышка. Вообще не в тему, блин. Что за бред? Сейчас, минутку, подождите. Так, видно, наверное, более-менее. Я тоже не знаю, что это. Это вообще в первый раз такое. Хрень какая-то. Ну ладно, сейчас продолжим. Блин, я не знаю, там сохранилось, нет, потому что я же перезагрузила компьютер. Не знаю. Может быть. Ладно, давайте продолжать. Чё сегодня за день какой-то, блин? Постоянно вырубается. Ну, спасибо, что ничего не это. Ту-ту-ту, блин. Бесит. Уже в который раз у меня прерывается трансляция? У меня еще сейчас разрешение, наверное, будет маленькое, да? Ну, конечно. Сейчас разрешение надо поменять. Меня кто-то, наверное, проклинает. Короче, что писал, советую АК продать и вкачать РПК. Дробовик пулеметный тоже имба, винтовка снайперская тоже норм. А я, кстати, видела, как ты печатал. Экран такой маленький. Видите, да? Что, давайте так играть? Бесит. Мы идем в полис. Вместе. И будь что будет. Малыш не захотел уходить. Что-то держит его рядом. Пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли. Можеш поторгувати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин на 10, потім рушимо далі. Так, тут же вроде ничего не было, да? Давай, дорогой, я тебе патрон поменяю. Вместо воздушки можно снайпер взять. Лучше нет. Ага. Я сейчас вот это продам. Вот это тогда не продавать? Вот эти патроны снайперские. Слушай, Кацо, выбирай, что хочешь. Весь патрон вещи. Так, что там? Да деньги надо. Приходи, дорогой. Его обменять, да? Или вот это. Так как у РПК нет глушка, вроде можно АК оставить. Не, вот это прикольно, мне нравится. Он очень тихий. Вместо этого можно, в принципе. Отличное оружие. Тебе подойдет. Дробовик пулеметный тоже имба. Винтовка снайперская тоже норм.
Что тогда вместо этого? Что за приведы? Мощнейшая из проводящихся в метро винтовок способна поражать цели даже из за укрытиями. Лучшая снайперская винтовка для сверхдальних дистанций. А у нас вообще такое будет, чтобы мы на сверхдальних дистанциях стреляли? Это картечный крупнокалиберный пулемет, смертельно опасен на ближайшей станции, но тратит много так, ну это ладно. Вот это дело! Так, ладно, хорошо. Все покупаю. Играю на все. Пока мы еще тут, обращайся, если что. Подходи, парень. Сам понимаешь, все распаковывать не стану. Только лучше. А, у него патроны. А, ну да. Подходи, Как у калаша. Что-то он как-то это... Он как калаш. Похож. А я точно поменяла? Там большое расстояние. Тогда на вот это, да, поменять? Я тогда вот этот на привет поменяю. Просто если воздушку убрать, то ты без глушков будешь. Что поменять на этот? Громкие пушки только. Блин. Ну все, нету больше. Я вот этот не хочу. Вот этот дробовик. Зачем? А его на что? Бери, не подведет. Ой. На вот это что ли? Не. Отличное оружие. Тебе подойдет. Мало стелса осталось. Можно пошалить. Ладно, у меня есть ножики, в принципе, пофиг. Поздравляю с отличной покупкой. Играю на все. Если что, подходи, пока у нас привал. Вау. А, блин, тут переворачивать нельзя, что ли? Да блин. А что тут нельзя увеличивать? Дорогой, ты такой во сне только видел, а у меня есть. Покупай. А, вот этого нет, оказывается. Эх, Кацо, места нет совсем, слушай. Дорогой, я тебе как кунаку скажу. Покупай, не пожалей. Ага, другие патроны. Слушай, дорогой, скажи, что... А тут увеличивать нельзя? Это вот максимум, да? Я просто кручу на колесико, а он меняет оружие. Слышал про Октябрьскую, чего рассказывал? Жалко. Эпидемия там какая-то, чума, дела. Одна станция за другой гибнет. У фашистов тоже, рассказывать, дело было. Двое пленных удрали, разнесли им целую станцию. Чуть самого фюрера не положили. И на Венеции тоже неспокойно. Кстати, рейнджеры не чудили. Их там с десяток было. Разгромили бар, из борделя только пух летит, бандюки раны зализывают. Оторвались как надо. Ну, обычно иногда бывает приближать можно. Это в какой-то игре было так, можно было делать. А, в этом, в резике, кажется, так можно было делать. Приближать.
Он тут, конечно, этот опасно так тусует тут. Его же могут заметить. Впереди люди. Ждут нас. Хотят убить. Не знают, что мы уже здесь. Все помещения. Входы, выходы, люки, вентиляцию. Чтобы через 15 минут знали, как свои 5 пальцев. Задача ясна? Так точно, товарищ лейтенант. Выполняйте. И тут нету. Чисто. Блять, в смысле? А чё, уже что ли началось? Никого. Мальчик. Внимание, противник! Где? Вижу! Сейчас не вижу! Ищите! Если упустим, сорвем все задание! Они уже знают, что я тут, да? Так, у меня пошло сохранение. Хорошо. Если что, вдруг. Точно из разведки. Хорошо прячется. Внимательнее смотрите! Товарищ лейтенант, а что мы здесь ищем? Да ничего особо не ищем. Приказали занять позицию, вот мы и занимаем. С целью перерезать коммуникации противника. Хотя какие тут коммуникации? Ну караваны же ходят. Да может они раз в месяц тут бывают. Никого! Загнали нас в черти куда. А там война. Вот сейчас бы пригодилась эта воздушка. Да. Сквозняк все же. Чтобы стрелять тихо. Чё? О! А, тут можно было снизу, что ли? О. Может, много их? Да откуда? Задачу ставили на одного. Ну, а каково сопротивление? Где бы они прошли незаметно? Нет, один-то. Ну, попадись. Угал, придурок. А если бы я в него попал? Ужас. А? Чё? Ничего. А чё он тут сюда смотрел? Не в тему. Я вижу ключ. Блин. Что? Это надо с той стороны залезть. Так и простых не И тут нету. Ук. Ой.
Че, я могу уходить? Недосыпа и не такое чудится. Да? А, блин, сейф. Черт. Где сейф? А, я не могу взять. Блин. Сейф нужен. Что мы за... А. Так, надо найти сейф. О! Блин, у меня все есть, что ли? И тут нету. Походу всех грохнуло. Нож в печень, никто не вечен. Так, оттуда я поднималась? А, да, точно. А. Ой. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Мгм. Я видел такое у тебя. Полезное? Теперь понимаю, для чего. Принесу еще. Спасибо, пацан. Я здесь. Я могу помогать. Силы одного не всегда достаточно. Достаточно. Кулагин, ты с Минкиным пройди Ой, по ящ. маршруту. Может, еще караван нагоним. Клевицкий остается со мной. Есть, товарищ лейтенант! Есть! Не знаю, что я скажу Мельнику, приказавшему мне убить Черного. Не знаю, что подумает Черный, когда встретится с Мельником. Что он вообще думает о всех нас? Когда я представляю, через что ему пришлось пройти всего за несколько дней, его должны были казнить как урода-мутанта, и его спасла только человеческая жадность. Его должны были выдрессировать как лагерную овчарку, чтобы он охранял тюремных узников и гнал на штыки новобранцев. Но и эта участь миновала его только потому, что его запихнули в цирк уродов, публике на потеху, а потом вывезли как собственность со станции, на которой одни люди решили поставить жуткий эксперимент над другими. Боже, что если он действительно ангел?
Ангелы здесь больше не живут. О. А, блин, я думала. Ой, шокола, шокола, шуля-моль, а-ля-ля. Не догоним, точно. Они давно уже ушли. Надо попробовать. Ну и чё нам так, до упора идти? Ты без разговорчиков давай. Приказано, делаем. Вперед! Все равно не догоним. Какашка. Ты чё там встал, как шиш на блюде? А ну скрылся, бестолочь! Есть! Что есть? Мне что, вас всех за ручку везде водить? Ну-ка повтори полученный приказ. Приказ захватить депо и скрытно ждать появления рейнджера с тварью. Рейнджера в расход, тварь взять. Ты смотри, не забыл. А где же тогда твоя скрытность? Или ты думаешь, что этот рейнджер, как тебя увидит, сразу в объятия бросится? Ну я... Никаких «ну» и никаких больше косяков. А то 3 нарядами больше не отделаешься. Понял? Так точно. Есть 3 наряда вне очереди. Опять люди. Знают о нас. Очень красные. Очень хотят убить. Да уж, красный. Что-то мне не по себе как-то. Не простого же шпиона ищем. Поаккуратнее надо. А что такое-то? Ну, рейнджер. Ну и мы не пальцем деланные. Непростой это рейнджер. Слышал же, что наша группа поезд ганзейский захватила? Так вот, он один всю эту группу перебил. Да ну брехня, какой один? Если всю, откуда слухи? Пара тяжело раненых осталось. Видно, времени у него добить не было. Такое рассказывают. Зверь, а не человек. Настоящий садист. Тогда да, надо поосторожней. Разговорщики, смотрите там внимательнее. Есть внимательней. Что? Эй, кто там? Недосыпы и не такое чудес.
опять война. Вроде только что с фашистами замирились. И года не прошло. Ну а что делать? Склады, говорят, нашли с какими-то сумасшедшими запасами. Дырка Если кто другой захватит, нам крышка. А с чего это? Ну подумаешь, склады. Так там же, говорят, пушек, броников, да патронов до военных. На все метро. Вот вооружаться и попробуй. А мы тут, значит, чтобы не попер. Ну, молоток схватываешь. Где ключ? Ёлки-палки. Нам надо ключ найти срочно. А где может быть ключ? А, я вижу его. Ну, вроде все. Стелсовый стелс. Так, патроны есть у меня. А, я понял. Тут этот же кто-то ходит. Тут же кто-то ходил. Это был он, что ли? Куда мне идти? Наверное, назад. Во. Шняга, шняжная, жизнь общажная. Ничего, что я вот так его отрубаю на виду у всех. Ну что, значит, я правильно шла, да?
Ну, в принципе, хорошо, что я туда спустилась, с одной стороны. А, вот он что. Здесь тоже они, черно-красные, боятся тебя и все равно хотят убить. Ну где же он, гнида? Не боится, придет. Да может и смыться уже. Ну да, только мужиков получилось смыться. Нет, точно нет. Ну только бы пришел, сука. Ух, ей-ей. Что за звуки? Эй, черт, что это? Ничего? Точно, кто-то тут шевелится. Надпись вроде похоже. Эх, неохота, но проверить все надо. Блин, стрёмно то, что вот он на виду лежит. Ой, сидит. Вроде же кто-то тут где-то. Не знаю. Все же видно, послышалось. Опа. Эй, чего? Блять. О, черт. Тревога, враг! Да блин. Серьезно. Ножами не попало, блядь. Ой, не то оружие взяла.
А! Да сдохни ты уже. Так, где тут мои ножи были? С той стороны, наверное, да? Как перепрыгнуть-то? Да ёшкин ты кот. А, тут можно было поверху идти, ходить. Волкек, чебурек. А я уже всех убил. А что такое? Так, все? Да, дальше. А, вот мои ножи. Это что? Ты его знаешь. И он тебя. А. Чё? Это что, мы глазами его смотрим? Как все, спокойно? Да, порядок. Глазами Чё нас тут этого вообще мужика. поставили? Ну да ладно. Пост сдал. Пост принял. Что-то видно важное. Пост принял, бывает. Прекрасно, Лесницкий. Теперь, товарищ Морозов, надо организовать испытания вируса. У вас, кажется, были подходящие деловые партнеры. Да, Числав Андреевич, бандиты с Венеции считают меня контрабандистом, и если им заплатить... Избавьте от подробностей. Дайте мне результат. Товарищ Лесницкий, задание ясно? Так точно, товарищ генерал! Ты убил Рейнджера! Ты предал Орден! И думал, это сойдет тебе с рук! Это мы еще посмотрим. У меня есть неплохой козырь. Ты... Не трогай мою Аню! Ты гнида! Приступайте.
А Тут вот Красную его... Тут, площадь, наверное, не Ваня, стоит его убивать, не бери на помню. себя ты. Сам понимаешь, кроме тебя больше никому Почему не доверить стоит? могу. Не подведу, товарищ генерал. Очень интересно. Но больше не могу. Устал. Цитата моей жизни. Очень интересно, но больше не могу, устал. Он очень плохой. Но ты прав. Убивать хуже. Использовать только вход на Красной площади. Повторяю. Использовать только вход на Красной площади. Что, может, все пока что? Не устали? Что-то я устала немножко. Еще, блин, прерывались миллион раз. Надо сейчас к чекпоинту какому-нибудь подойти и, наверное, вырубать. Вроде не так часто, не каждый день играю в компьютер, но иногда какой-то вот происходит капздец. Люди, блин, некоторые каждый день играют в компьютер и ничего. О, все что ли? А, ну, все. Кто посеял ветер, пожнет бурю. Черный открыл для меня мысли Лесницкого. Я знаю то, что знает он. Война уже бушует в них. Семена, которые посеял Корбут, взошли. В Полисе созывают мирную конференцию. Смешно и глупо. Война уже началась и не прекратится, пока в метро останется хоть кто-то живой. Все, кто пытается остановить ее, пытаются остановить ураган руками. Я должен добраться до Полиса, разоблачить лжецов и встретить бурю. Здесь тени. Много. Не видят меня. Не слышат. Живут и не живут. Очень странно. Ну ладно, все. Давайте тут закончим. На этой прекрасной ноте мы будем заканчивать стрим. Спасибо, что смотрели, терпели мои вот эти вот... как его? То, что вылетало, короче, все. Все, всем спасибо. Завтра увидимся. Завтра у меня выходной. И продолжим. Ай, когда закончится уже этот кошмар. О, скорее бы уже закончилось. Это уже какой? Это уже 5-й. А мы первую часть закончили уже на 4-м. На 4-м видео. А это уже 5-е видео. Все, всем спокойной ночи. Вот вам сердечко. В очко. Ладно, шучу. Все, всем пока-пока. Увидимся завтра. Пока!